лагерный крематорий. Какая была у меня душевная боль, только посмотреть на трубу этого крематория, из которого были ученые, улучшающие день, унищающие человеческие жизни. Ни в одном из фашистских властов рейн, я дадим дань глубокого уважения и благодарности, оставшимся за жилет, уверенных в новых фронтовиках, отвечая правила наших отгремели последние бои Великой Отечественной войны. Советская армия полностью разбила гитлеровскую головорезов в есть в Берлине, и выгрузила знамя победы на Гристане. Но пусть никогда не будет войны, пусть никогда не будет братских могил, пусть никогда не будет солдатской и, солдат и вашим учителям, вам за приглашение нас, фронтовиков, к себе навстречу за внимание и уважение к нам, фронтовикам, за доброту и теплоту ваших сердец, за память. Дорогие дети, с вашего возвращения, Владимир Владимирович Кушчук, эти два стихотворения посвящаются к именно фронтовикам и живым и мертвым. Первый стихотворение называется «Свидание Севастополя». Свидание Севастополя. Город памяти, город великих поколений, Город нашей славы боевой, Город исторических свершений, Снова мы встретились с тобой. Собрала нас памятная дата, Вспомни, как защиты здесь вели, Но мне матроса и солдата, Жизнь положившая среди нас. За тебя, за город наш родной, Великий твой подвиг, подвиге, сила стопы, И сердце нашей жизни. Следующий Великам называется одноползание. Пусть мы теперь сидые ветераны, мы помним по дивизию свою, сегодня в строк, з станет, не зримо с нами встану, одноползжане павшие в бою. Мы видим их, слышим, а не А сколько мы пробитые сердца? И мы клянемся памятью их светло, будет остаться до конца. Дорогие дети. <плодисменты> это очень готов объятий посвящается нашим и живым и мертвым. Называется это стихотворение я только кого один тупьек. Память сердца. И в каждом доме, пусть всегда среди настенных фотовиски висит портрет стантовика компании Инвестор Обелиск. Мне очень приятно с вами было встретиться. Я с удовольствием шла к вам на встречу. Еще раз большое вам спасибо, учителям, вам Вот видите, совет 25-й Чапаевской дивизии учредил такой документ. Это документ, это не просто альбом. Документ, на котором пишется «Память о встрече. Труп поколений Чапаевской Посвященный 25-й годовщине героической обороны Одессы и Севастополя. Вот сейчас я вам покажу, как говорится. Дети, видно вам? Здесь это все 25-я Тюпаевская дивизия. Вся 25-я тюпаевская дивизия. Так. Сейчас я вам дети покажу свою бывшее сверху. Вот, дети, такая у нас была одежда. Видите? Красные винки. Вот это этом и так делали, допустим, русские, буква «Р», украинские, а мы советские были на отмене. Две буквы «Совет Унион» и номер. Это сугубо другого номер 18207. А вот дети, момент освобождения из Канзлаева, зашли наши войска, посмотрите, кто на коленках мог выйти, кто как это все. Понятыми руками плакали, обнимались, радовались потому что, как говорится, в основном ну, оставались самые эти, больные в mm -hmm. Пожалуйста. Пожалуйста. Я на лучше покажу. Mm -hmm. Сейчас скажу, что надо. Вот, на месте бывшего концлагеря снега. Mm -hmm. Ну, теперь музей жертвы фашизма поставлен памятник. Вот это такой памятник. Mm -hmm. Так, следующий. А вот то, что я вам говорила, У нас как животные запрягали в упряжку, и мы принуждали тягать котов, видите, по 12 человек, там же были і мы были живые труби. И дружны були по обе стороны назиратьми, з спалками, с собаками о животках. Ну, это такая была дети, форма, видите, полоса. А вот видите скамейка? Вот сюда привязывали ремнями и наносили 25 и более ударов палочки. Да, да, видите. А вот дети до какого состояния доводили говорит, массовое уничтожение в голову. Это живая женщина. Видите? Это живая. Да? До такого состояния доводили узницу в концлагери. Сейчас, дети, я покажу всем. Руках. Всем руках. Я была в четвертой школе, там девочка расплакалась. А вот дети, что они делали еще? Забирали кровь миги забирали кровь и после под Будили отравляющие вещества, и води, но и родные писали, бактерии и делали испытания. Вот проверяли новые методы сами препаратов. Вот видите, женщина на, груди, чтобы что что ей сделали. А вот это дети, видите, это забирали одну кость с ноги. Я с такими сами женщинами в основном понятия забираю. Вот видите, и это, и это. Вот эти женщины, которые забирали, они были свидетелями на Нюрнбергском процессе. Вот этот там процесс А вот дети, наши маленькие мученики, узники, дети, видите? Сначала, когда попадали в лагерь мамаши, мамы с детьми. И так их у всех Мама выходила на проверку, на апы, на руках был ребенок. Ребенок плакал. А дядька подходила с резиновой палкой, била мама, кричала, свинья, успокой своего щенка. Мы, военнопленные женщины, построились в колонну и подошли в комендатуру лагеря. Среди нас была наша сказать, ведущая Евгения Лазаревна -Крем. Она полностью владела немецким языком. Она преподаватель английского института. Она в песенной форме протеста подала ему. И там было написано, до тех пор будут стоять здесь, пока не выпадет наши древнее. Видимо, он зашел в бандитуру, там кто-то звонил, наверное, потому что вышел и сказал, с завтрашнего дня дети будут все в блоке. И так вот сделали, за ними ухаживали, за самими Они уже не стояли под и тому подобное. Это была, кажется, заслуга советских военнопленных женщин. А вот дети. Коридор расстрелу, а рядом крематорий. Коридор расстрелу, а рядом крематорий. Видите, крематорий так и остался. Главное, чтобы все блоки только полочки поставили запитали следы, а при моторе не разрешили убирать. И что, что <laughs> Ну, а это, товарищи, 30 апреля 45 -го года. Нас, как это бывших мучеников, освободили из-за конца и разбеги ранее были. Мы были рады, и сейчас, значит, теперь там музей. И теперь там музей. И вот наша из, из Украины член Международного совета бывших узников, от Украины, Калиницкая Надежда Дмитриевна. Она одна из Украины. В России два человека. Она это на встречу. Дали, дали, каждому государству здесь, где был этот теперь там музей. Есть эта самая комната Украины. Она написала мне и попросила, пожалуйста, надо писать воспоминания и фотографии. Я увидела, что мне пришли Я послала. И вот я не привилегию. Она мне пишет, зачем ты такой труд отдала? Может быть, он нам пригодится. А потом, когда она поехала в 65-ю встречу в прошлом году, приехала из звонит мне, она живет в она Говорит, Женечка, я читала твои воспоминания, но те же понимают, русские, поляки понимают, чехи понимают, они понимают. Они говорю, слушали, плакали, благодарили тебя и хвалились. Что было, ну, еще, очень было очень интересно. Я сейчас прям не слов, чтобы выразить свои эмоции. Мы да, благодарим вас за то, что вы пришли к нам, то, что вы рассказали. Я взяла и все то, что, века, времени, что с вами происходило вообще в те годы. Мы очень благодарны, что вы сейчас с нами. И дай Бог вам здоровья, потому что Найдорожня була. Сергій. Спасіба, діти, Дякую. Вам вітаємо здоров'я все всього найкраще. І ми вам дуже щиро дякуємо за вашу сміливість, за те, що ви так ну, врятували нас. Ми, ну, Спасибо. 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 Спасибо, О, спасибо э, большое за то, что вы есть. Я наверное много времени у не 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 вас заняла. Ничего, ничего. Сейчас Ленечка еще два слова скажет. Спасибо, Ленечка, спасибо, что вы внимательно слушали. Они сказали, слава Богу, что нас не забывают, приглашают. Это всем уважение от вас, сонтовикам. Спасибо вам, еще раз. Дай вам благодороги. Мирного неба. Низкий вам поклон за ваш бесценный, безграничный путь. Мы вас благодарим. Спасибо, что вы отозвались на нашу просьбу, пришли сегодня. Дети спасибо. наши, я думаю, дети наши в восторге от вашего рассказа. И мы ценим, ценим то, что вы делали для нас. Спасибо. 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 на прощание. Мы пообещайте нам, пожалуйста, чтобы на следующий год обязательно к нам еще придете. Да, я буду жить. Так вот, чтобы вы обязательно дожили, чтобы вы еще не раз пришли к нам. И мы вам еще раз всем бесконечно благодарны. И здоровья вам всем. От Мы вас ждем еще на следующий. Спасибо.